Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Валерия Наумова. Здравствуйте. Июнь и в целом нынешнее лето как никогда богаты культурными событиями. Якутяне только успевают удивляться и восхищаться очередными гастролями, выездными выставками театров и музеев центральных городов страны. О достижениях в сфере культуры и республики мы поговорим с Юрием Куприяновым, министром культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия. Юрий Степанович, здравствуйте. Здравствуйте. Хотелось бы начать нашу беседу с кинематографа. Буквально пару дней назад в парламенте Якутии был принят закон об якутской кинематографии. Расскажите, насколько долгожданным он был и что он в себе несет? Да, согласен, что буквально 14 июня состоялось заседание Илтумена сессия, в котором приняли окончательное чтение наш закон, который звучит о государственной поддержке кинематографии в Республике Саха-Якутия. Это уже является законным фундаментом, на котором прочно будет сидеть развитие в целом отрасли нашей культуры. Владимир Владимирович Путин буквально в апреле внес предложение в федеральный закон изменения, согласно которого теперь и субъекты, и Министерство культуры Российской Федерации, в целом, да, Центр, имеем полное право полностью финансировать фильмы. Раньше было предусмотрено частичное финансирование фильмов. Плюс наш закон появился как бы спустя долгие годы после того, что у нас в республике на самом деле был свой закон в свое время, в 90-е годы. Потом в связи с истечением времени и потом принятием федерального законодательства, соответствием, несоответствием разных положений, ну, есть такие понятия, кто выдает прокатное удостоверение, национальное кино, теперь все это выдает Центр, но в целом регионам тоже разрешено иметь свои законы. Есть такие законы в многих республиках, поэтому этот закон для нас был ожидаемый. Участвовало все сообщество, мы его ждали, и мы благодарны, во-первых, главе республики, который в своем послании это обозначил и дал нам направление и поддержку всех органов, потому что это обязательства финансовые, прежде всего государственного бюджета. Это обязательства Государственного собрания Илтумен, государства правительства республики, которые сегодня уже законом определены правила игры. И я думаю, что все, кто сегодня работает в сфере кино, будут благодарны тому, что у нас сегодня, вот в эти числа, в этом году, юбилейном, столетнем году, появился именно закон, который будет действительно правовой основой поддержки развития якутского кино. Означает ли это, что в ближайшее время мы можем наблюдать большее количество якутских фильмов? Нет, так нельзя, но это означает о том, что якутские фильмы теперь будут иметь постоянство. Это у нас вот ежегодно, несмотря на то, что закона не было, мы уже, предваряя события, по поручению главы нашей республики, уже проводили питчинги на производство фильма, поддерживали частных кинопроизводителей, поддерживали государственное кино. Вы знаете, несколько фильмов, которые и уже имеем. Благодаря тому, что мы вот проводили в 2020-2021 годах питчинги и предусматривали небольшое количество денег для того, чтобы наши коллеги уже работали, у нас прокат, который сейчас выдерживает тяжелейшие условия, нету проката сейчас, да, фильмов, но якутские фильмы, которые вот сегодня видите, это есть основа того, что было заложено 2 года назад. И мы не совсем потеряли своего кинозрителя. Закон будет подпорой, а выделение денег государственного бюджета на поддержку кинопроизводства будет развитием для того, чтобы якутский прокат, якутских фильмов у нас здесь был и в следующем году, и последующие годы. Мы должны тех ребят, которых когда-то приучили, как помните, у «Маленького принца», да, мы в ответе за тех, кто начал заниматься якутским кино. И это занято, это глава республики, это правительство, мы все в этом заинтересованы. Я хотел сказать, что как раз сложилось тем, что 14 июня у нас начался всероссийский прокат фильма «Холодное золото». Это был государственный заказ, это история НКВД, которая работала в тяжелейшие военные годы в республике Саха-Якутия на территории Алданского района. Это красивый, очень хороший фильм, мы здесь его все смотрели. И сегодня задача развития кинематографа Якутии на самом деле выйти на российский прокат. Мы 16 или 18 фильмов уже благодаря поддержке Министерства культуры Российской Федерации включили в перечень тех просмотров по Пушкинской карте на территории всей Российской Федерации. И сегодня, если у нас есть свой республиканский прокат, да, вот мы знаем, кто сколько сходил, вот «Бюген-Былыр» сегодня вышел, завтра сюда другой выйдет, 30-го вообще выйдет новый фильм, тоже «Дикий челлендж» называется. То есть у нас жизнь идет. И мы должны найти сегодня возможности, благодаря своему закону, поддержки кинопроката, поддержки кинопроизводства, для того, чтобы якутское кино продолжало дальше покорять уже и российский рынок, возможно, и рынки. Вот уже замахиваемся на то, чтобы друзья, да, которыми работаем, те, которые тюркоязычные народы, там Монголия, Казахстан, Киргизия, открыли свои прокатные для того, чтобы нам поддерживать. И вот республики Башкирия, Татарстан, в которых тоже есть свои киностудии, мы с ними вместе работаем для того, чтобы вот прокат вообще по Российской Федерации основывался сначала на национальных республиках.
Хорошие планы, здорово. Давайте от кино перейдем к национальному проекту «Культура». Буквально в эти дни прошла информация, что благодаря этому нацпроекту в селе Соскыла Ханабарского улуса появился необычный сотрудник. Это робот-библиотекарь, который может консультировать посетителей, выдавать всевозможные справки, искать литературу. Что в целом еще в республике делается в рамках этого нацпроекта? Может быть, какие-то стройки, ремонты и поставки? Да, конечно, национальный проект культуры – это основа сегодня нашей работы, основа министерства. И в целом мы отвечаем за национальный проект культуры от правительства, от главы нашей республики по Российской Федерации. Надо поддерживать, сказать, что Министерство культуры Российской Федерации в этом году нас и особо поддержало, но и в целом мы одни из лидеров по Дальневосточному федеральному округу в реализации национального проекта «Культура». Мы активно участвуем во всех конкурсных процедурах, поскольку национальный проект культуры – это не распределение средств, это средства распределяются на конкурсной основе, когда видят инициативность, когда видят подготовленность этого проекта. И вот наше библиотечное сообщество и сотрудники нашего министерства активно мы включили в создание модельных библиотек, благодаря которым вот говорите, что мы удивляем, мягко скажем, всю Россию, когда у нас со Соскылахе появляется робот-библиотекарь, да, который интересен не только ведь нам, он интересен соскылахским детям. Мы работаем над тем, чтобы библиотечное пространство стало пространством общения. Оно выполняет уже две функции. Оно интересное, воспитывает молодежь и еще социальную функцию. Многие люди старшего возраста к нам ходят в библиотеки для того, чтобы читать периодику, заниматься, скажем, другими такими вещами, которые уже эти услуги оплачены государством, получается. Благодаря тому, что в этом году у нас столетний юбилей, Москва, Министерство культуры нас здорово поддержали, и нам дали на ремонт 10 детских школ искусств деньги. Самое большое количество мы засветили по проекту, который есть в Жиганской детской школе искусств. И сегодня на 35 миллионов мы проведем ремонт. Представляете, 35 миллионов – это детская школа искусств. Жиганский это будет почти как заново отстроенная, красивая. В Амге мы проводим ремонт детской школы искусств. Сегодня все контракты заключены. Первые взносы, некоторые, где авансирование есть, проплачены. Сегодня строители завозят материал, но вы знаете условия нашей Якутии. В некоторых местах уже начали менять окна. В Нюрбе, например, мы тоже проведем. 5 домов культуры мы отремонтируем тоже благодаря национальному проекту культуры в течение летнего сезона этого. У нас такой случай, что поскольку деньги были выделены на село Угольное в Верхнеколымском улусе, в связи с сложностью завоза в Колымскую зону улусов, министерство нас поддержало, верхнеколымчане нам отправили предложение, мы перенесли сроки ремонта Дома культуры в Угольном на 2 года растянули. У нас теперь договор есть, Угольное будет ремонтироваться частично в этом году, частично в следующем году. То есть Министерство культуры нас здесь поддерживает, и национальный проект культуры – это, мне кажется, одно из основ, когда мы существенно работаем, влаживая региональные деньги и федеральные деньги. В этом году на нацпроект «Культура» по республике Саха-Якутия будет освоено 539 миллионов рублей. Буквально на днях, вот 30 июня ребята закончат проектные документы и экспертизу проходить, мы начнем закладывать основу Центра культурного развития в центре в Нижнем Бестяхе напротив через реку. В этом году мы начнем строительство 2 новых домов культуры в селе Тымпы Вилюйского улуса и в селе Кемпиндай Сунтарского улуса. И мы в этом году тоже огромное количество тоже домов культуры, которые наши главы муниципальных образований молодцы, активно включились и сделали проектно-сметную документацию, успели сделать экспертизу 2022 года. Это очень важно, без этого уже на конкурс не пойдешь. И, надеюсь, в этом году нам тоже Москва поддержит. Начнем строительство тоже не менее чем 2 дома культуры на территории нашей республики. Уверены, что все ваши планы сбудутся. Но давайте потихоньку перейдем к театру. С сегодняшнего дня стартуют гастроли Приморского театра имени Горького из Владивостока. Чего ждать зрителям и какие гастрольные показы еще нас ждут впереди? С театрами у нас вообще счастье, да? У нас июнь, если так говорить, июнь якутск театральный. Мы вообще мекка театрального мира Российской Федерации, наверное. Только что закончился фестиваль «Территория». Он был такой аншлаговый, да, ребята и организовали хорошо, вложились хорошо, и якутский зритель соскучился. У нас вообще свободных билетов не было. Это как в старом кино, да, лишний билетик есть и прочие вещи. Сейчас начинается, вот, мягко скажем, якутские ведь исехи, но театры не стоят в стороне. В Русском академическом театре завтра уже состоится первый спектакль Приморского Большого театра имени Горького. Они все приехали, 120 человек, «Мастер и Маргарита». Билетов нет. 9 спектаклей будет показано. Почти все билеты на 90% проданы. Какой у нас вот заждался зритель этого театра. 24-25 июня Санкт-Петербургский Александринский национальный театр Российской Федерации поставит постановку Валерия Фокина «Женитьба». Это уникальный спектакль, который заработал золотую маску. Это современный спектакль. Представляете, в «Женитьбе» Гоголя
все артисты будут на коньках. Да, приходите обязательно. Я думаю, что если кто-то видит сегодня передачу, что «Женитьба» будет уникальный спектакль, который показан у нас на сцене Сахатеатра. А театр оперы и балета занят кем? Занят Татарстаном. У нас в эти же дни состоятся Дни Республики Татарстан. Это будет уникальное событие, веселое событие, удивительное. И, наверное, вот весь ряд театральных событий, которые я назвал, можно увидеть только один раз, знаете, когда 100 лет. Представляете, в связи с столетним юбилеем мы организовали всю вот эту культурную программу этого 2022 года. А в Театре юного зрителя в эти дни будут идти 2 спектакля Бугинского театра из Татарстана. Один на татарском языке, другой на якутском языке. То есть у нас во всех театрах будут заполнены площадки. Кстати, раз мы уже затронули тему столетия якутской автономии, как раз вот приурочено к этому празднику рекордное количество событий. И состоится у нас первый конгресс национальных театров. Расскажите, что это такое и что это будет? Это будет начало, потому что он так и звучит, да? Первый. В этом году в Российской Федерации состоялось заседание ассоциации, создана Ассоциация национальных театров. Порядка 40 театров Российской Федерации вошли в эту ассоциацию. Возглавляет ее Валерий Владимирович Фокин. Он художественный руководитель Александринского сегодня театра. Какая идея заложена? Сегодня Валерий Владимирович собрал круг людей, которые ему верят, которые хотят развития национального искусства, национальных театров, создать сообщество, которое выдвинет идеи развития театрального искусства не только национальных театров, всей Российской Федерации. Они убеждены сегодня о том, что именно в национальных театрах надо искать будущее российского театра, русского большого театра, потому что национальные театры сегодня путем развития за эти годы достижений имеют возможность опытом своим, живостью, инициативой, энергией подпитать развитие общего театрального искусства Российской Федерации. И разговор состоится о роли национальных театров. Проведет питчинг среди молодых режиссеров, и которые будут рекомендованы нам, Республике Татарстан, Башкирии, Бурятии, для того, чтобы мы рассмотрели возможность постановки новых спектаклей. Валерий Фокин откроет курсы подготовки молодых режиссеров. У него состоится встреча с студентами Щепкинского, которые сюда у нас приехали, студентами Арктического нашего института, кто учится в актерском искусстве, да, для того, чтобы показать вот мастер-класс, каким должен быть национальный театр. И актеры, артисты приедут, огромное количество очень интересных людей, которые будут интересны и нам, и театрам. Сегодня подтвердили более 30 художественных руководителей национальных театров, которые уже к нам все летят. И 23-го все будут здесь, 23-го, 24-го мы будем работать в условиях конгресса. Мы выбрали музей «Моя история», поскольку сегодня локация позволяет для того, чтобы в одном месте работать. Утром работаем, конгресс проходит в музее «Моя история». Мы открыли там выставку «Путь театра» нашей республики, очень интересная. Локации, которые там открыты, «Путь Элляя», современная история Якутии, они сегодня позволяют для того, чтобы в одном месте провести все мероприятия конгресса. Якутск на самом деле в эти дни будет наполнен не только культурной частью, но вообще в целом Якутск будет прямо, как сказать, кипеть будут в эти дни. Юрий Степанович, ну в конце нашей беседы не могу не спросить о еще предстоящем грядущем событии, это Исэх Аланхо, который пройдет в Верхневилюйском районе. Очень коротко, пожалуйста, расскажите, что нас ждет и какая готовность к празднику. Исэх Аланхо будет в этом году лучше, чем всегда, потому что мы движемся, как называется, в гору идем. И каждый Исэх, который проходит предыдущий, старается быть лучше, чем этот. Поэтому в Верхневилюйске я ничего не могу сказать такого, чтобы что-то удивило, но там будет огромное количество массовых мероприятий. Очень интересных конкурсов. Будет по Верхневилюйский улус, внес предложение провести конкурс, в котором участвуют брат и сестра Хабытта Берген. Это уникальный конкурс. Вечером 19 мы сразу проведем Асохай Дарханнар, Асохай Дара, да? Это те, которые 14 человек, которые были победителями всех исехов Аланхо по запевала Асохай, будут соревноваться. Кто же сегодня самый лучший? Там предусмотрены большие денежные призы. Аланхо-суд, который победит, это все равно героями будут запевалы Аланхо. Получат главный гран-при 700 тысяч рублей. Молодые исполнители получат 300 тысяч рублей, а те, которые начинают, ребята, которые сегодня придут, 100 тысяч рублей. То есть мы утвердили денежную премию всех вот культурных мероприятий. Утвердил глава района, и мы согласовали Министерством культуры в размере 10 миллионов рублей. То есть мы будем проводить все эти конкурсы для того, чтобы было интересно и зрителям, и развитию в целом Аланхо. Для нас что такое Аланхо? Для Якутии это прежде всего якутский наш язык, это наши традиции, обычаи, это взгляд, чтобы молодежь, которая сегодня идет, она его сохранила таким, каким мы получили от предыдущих поколений. Но Аланхо, предваряя, скажу, не могу сказать о этом событии, что буквально отсюда в 11 часов я еду в центр нашего города для того, чтобы начать играть на хамусе.
Сегодня же открывается международный конкурс, третий Хаумус, и у нас появится 9 виртуозов мира завтра. Мы как раз трансляцию покажем на нашем телеканале в 11:00. Интересно будет посмотреть. Юрий Степанович, спасибо вам большое, что пришли, ответили на все наши вопросы. Благодарю вас. Спасибо. Спасибо. Ну, я напомню, что сегодня в рамках нашей передачи мы разговаривали о культурных событиях этого лета с Юрием Куприяновым, министром культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия. Всего доброго.